Как запалить костерок без зажигалки, без спичек и всякой такой темы. Если у вас есть батарейка, фольга, вы спасены. Но здесь мы не стали париться, взяли на растопочку у нас вот это вот ватку, ватный диск. Его распушили предварительно. Вот, потребуется фольга. Здесь ширина полоски где-то 1,5 сантиметр. Здесь оно будет сужаться, то есть здесь нужно будет оторвать. На сгибе мы все это дело... Опа. Сразу хочу сказать, что на этом месте, скорее всего, фольга выгорит. Готовьте перчатки, потому что будет жарко. Поэтому мы надеваем перчаточки. Дома это не повторяем. Берем нашу растопочку, распушим ее хорошенечко. Вот видим хорошо, да? Потому что если она скомкана, она будет не так хорошо загораться. Итак, поехали. Видим, да? Опа, загорелась. Поехали. Это у нас ватный диск. Альтернативный хороший вариант сухому спирту.